Захотелось мне испытать, скажем так, то чувство, которое испытывали наши отцы и деды, где-то примерно середина 80-х, конец 90-х годов, когда на двигатель Иж-Планет Спорт ставили поршень HZ 514 на 82 мм и доводили рабочий объем до 400 кубических сантиметров. Так вот, именно это я и решил повторить. То есть нашел